Привіт, друзі! ви на каналі Астролюкс. Мене звати Анастасія Влако Івана. Сьогодні на зв'язку з нами астролог Влад Рос Влади. Я вас вітаю і одразу до обговорень найсвіжішої новини, так би мовити. Бо ж сьогодні російська міноборони заявляє про збиття майже 150 дронів сьогодні вночі. Більш того, аеропорти внуково дамадідова там жуковський. Вони не приймають та не відправляють літаки. Чи будем мы дали бачити удары по Москве, чи возможно, даже по Питеру? Ну, слушайте, ну, сбылся же мой прогноз. Я говорю, что примерно на день Москвы мы будем ее обстреливать, уничтожать вообще. И посмотрите, что там случилось у нас сегодня в Раменском, да, дорогие друзья. Они ощущают, что война пришла к ним. И Владрос об этом говорил ровно на своем канале, вот неделю назад, кто еще не подписался на мой канал. В есть такой в Ютубе, обязательно это делайте, да, у нас давно у меня уже серебряная кнопка, приближаемся к золотой. Но я и говорил, что на День Москвы, короче, там плюс-минус пару дней, День Москвы у них был воскресенье, дорогие друзья, ну, ударили в понедельник, да, ну, ладно, отгулять я свой День Москвы, а дальше мы вас будем делать неудобства с да, и это, дорогие друзья, будет повторяться и в дальнейшем. Аэропорты начнут Каждый раз самолеты опаздывают. Это куча денег, которые будут э, не доставать. Все будут в шоке. Раменское это только начало. Дальше у нас будут еще Каширское шоссе какое-нибудь там. Домодедово будет. Будет все что угодно, да. Но и Рублевка будет в обеспокоенности полном, да. И тут уже даже вылез Шойгу такой начал говорить, распрягать. Вот там это. После Курска у нас нет никаких возможностей договориться. Но если не, не хотите с нами договориться, по-хорошему, да, э, на тех условиях, которые выдвигает Зеленский о нашей победе, ну и дальше будем мочить Москву. Потому что мы знаем, мы знаем, и самое слабое место в, Москве, в Российской Федерации это Москва. Народ сбунтуется сейчас, если каждый раз будут аэропорты не работать, а в ближайшее время все время мы будем засыпать, но туда нашими дронами, да, дорогие друзья. И это будет продолжаться в ближайшие месяцы. Так что начало, конца, значит, этой бравады ФСБ, КГБ, да, она уже заканчивается. Ну и самое главное, они начинают подумывать, они скинут ли двойника Владимира Путина. И заговор уже готовится. Он созрел на предыдущей неделе. Они обсуждают, как это сделать. Черная луна в соединении с Венерой. В весах черная луна ⁇ это ложный мир, да, Венера отвечает за мир, ложные договоренности. Вот Шольц нас типа начинает сливать, говорит, надо оставить России 5 областей. А с другой стороны, мы же понимаем, что мы делаем вид, что мы договариваемся, потому что мы, то есть Зеленский, ждет следующего президента Америки, потому что с этим решать уже нечего. То же самое ждут в Москве Трампа. Они только ставят на одну лошадку, конячку. И, конечно, все будет решаться уже позже. Но ясно только одно. Москва будет страждать все, весь ближайший период. Сентябрь, октябрь, ноябрь месяц. И как только они вздумают опять нас обстреливать, Опять будут лететь дроны на Москву. Ну и самое главное, что там есть, дорогие друзья, и Кремль, и Красная площадь есть, и Новая Горёво, ну и самое главное, что весь мир узнал, что есть э, дети э, путинские, они, они же кабаевские дети, да, куда можно, в общем-то, по Валдаю стрелять усиленно. Mm -hmm. А поэтому, я думаю, будем, будем усиленно стрелять по Валдаю, чтобы война закончилась. Непоганий план, особливо якщо перемога і закінчення війни від цього буде тільки ближчати. А от ви сказали, що в Кремлі вже там хтось подумує стосовно того, як скинути фейкового Путіна. А хто ж там на чолі стоїть? А ну там у них взагалі там у них а, якщо є таке слово в русському слові. языке, да. Я бы так сказал, что там просто находит коса на камень подковерные, бульдоги, они там схватки конкретные. Они предлагают вообще уйти с территории Украины, полностью оставить все области, даже включенные в Конституцию Российской Федерации, то есть провести реинвентаризацию Конституции России, исключить оттуда Запорожскую, Донецкую, Луганскую, Херсонскую область. Крым поставить под вопрос, и вообще, чтобы все сняли санкции, значит, и дальше уже в Германию продавать нефть по сниженным ценам, о чем Шольц прям заявил, что ему гораздо важнее цена низкая на газ, чем победа Украины. Там с ним вообще все ясно уже однозначно вот, в предыдущие дни. В общем, подковерная борьба и созревание заговора против нынешней верхушки власти, не случайно вот это вышла статья значит, про Кабаевцев, этих детей, Путина этого на самом, деле, на самом деле там у него не только двое детей, там у него много чего есть. Смотри только от, от, дочка от криво есть такая у него. Это такая маленькая толика всего, что там э, э, с ним связано, да, и какие он там оргии устраивал, и не только с женщинами, но и с мужчинами. И вообще он любитель мужчин, да, особенно кое-что пососать. Не будем говорить, это не конфеты, дорогие друзья. Э, так вот, э, как бы показывают, что он э, на самом деле, вот эта вся верхушка власти, э, значит, путинская кооператив «Озеро» очень уязвима. И сейчас, конечно, и будет, э, конечно, в конечном итоге осуществлять переворот. Начало этого всего положено вхождение нашей армии в Курскую область. В августе месяце именно был жесткий квадрат Юпитера и Сатурна. Юпитер — это планета социальной власти, Сатурн — структуры, вертикали власти. Следующий их точный аспект будет в декабре месяце, но уже в ноябре Плутон покидает окончательно Козерог и входит в знак значит, Российской Федерации Водолей. И уже в ноябре может созреть уже окончательное решение этого плана, и там даже может быть кровавая какая-то кровавый переворот ноябрь-декабрь. Но если это не случится, то точно произойдет уже весной, начиная с марта месяца, там уже будет жестко поставленная ситуация. Но мы все понимаем, и как бы история нам показывает, что все перевороты в Российской Федерации случаются либо в феврале месяце, да, февральская революция, хотя это уже был март по новому стилю, либо просто Сталин умирает в марте. Да. Либо Горбачев приходит к власти тоже в марте 1985 года. В общем, март такой кардинально важный месяц, то есть заговор сейчас созреет. Реализация его все-таки в 2025 году, как я уже давно и говорил. Да. Ну, а пока мы чекаем, власне, этого... Дозрівання і плану і перевороту маємо не дуже приємні новини. Зокрема, Іран офіційно заявив, що передав Росії балістичні ракети. По перше, чи е, будуть якісь дії відповіді з боку Сполучених Штатів Америки? Бо ми знаємо, що вони не поспішають нам давати дозволи на удари далекобійної їхньої зброї в глиб Росії, і чого тепер очікувати українцям? Стосовно обстрілів, тобто які міста або ж області у нас перебувають під найбільшою загрозою саме від іранської зброї, а саме головне просто розкрили ту ситуацію. ці іранські балістичні ракети в Російській Федерації знаходяться вже давним давно. Я вам хочу сказати, що вони привезені не зараз. они были привезены по Каспийскому морю еще в начале этого года. И их не 200, а 300 штук. Я хочу mm -hmm. вам открыть глаза на самом деле. А все это, как бы, расшифровка этой информации была произнесена именно на прошлой неделе только по одной причине, что договорняк случился между Российской Федерацией и Соединенными Штатами. Они за, за спиной у нас договорились о всем, об окончании войны, о капитуляции Зеленского. И что если вдруг, ну, Россия как бы показывает, что если вдруг по нам будут бить, и вы разрешите американцы бить дальнобойным оружием, например, по Москве, то мы тут же запустим все эти иранские, значит, баллистические ракеты. Поэтому это некое такое противостояние удары, Правда, дорогие друзья, иранские ракеты баллистически использоваться в ближайшее время не будут. Потому что заключен фейковый мир. Почему он фейковый? А потому что Венера на прошлой неделе была соединение с Черной Луной. Это ложь, обман. Венера планета мира. А узел Кету говорит о том, что ему не быть никак. никак. Все равно будет развязан все равно конфликт, война. И прежде чем какая-то из сторон какое-то явное преимущество в этой войне не получит, война не закончится. Поэтому фейковый мир, фейковое это все объявление баллистических ракет, которые на нас могут полететь, могу вас заверить и успокоить, лететь они на нас не будут. Иначе вы же понимаете, что МШЭДЛы... А також атакамси полетять по Москві є правда ще один нюанс стосовно того, що все ж таки у Росії достатньо і своєї зброї. На жаль, і вона все ще продовжує летіти по українцям. Власне, які дати е, другої половини вересня будуть найнебезпечнішими для українців, а ну та слідчі понедільник якраз бізі. с лунного затмения. Понимаете, у нас лунное затмение 18 значит, сентября, поэтому начиная уже аура затмения с 15 примерно по 21 сентября, следующей неделе очень опасно. Враг может накопить нужные ему ракеты дальнего действия, там те же самые Искандеры, там Х-101, заправить их топливом, всего лишь вот у них как бы мало этого всего и раньше затмения они этого сделать не смогут, не успеют, поэтому мстить за Москву на этой неделе они нам не будут, скорее всего, она более-менее тихая, но вот уже начиная со следующей недели там могут быть сложные ситуации, особенно понедельник, вторник, среда, четверг, вот как бы вот так там будет небольшое затишье уже в пятницу на следующей неделе, субботу. Но вот первые дни следующей недели очень такие как бы небезопасные. Начиная даже уже где-то с воскресенья 15, -го, 16, -го, 17, -го, 18, -го, 19, -го, да, вот эти числа наиболее опасны. Ну и больше всего может страдать лежащие города границам, значит, фронтовым. Это Харьков, это те, например, Дергачи в Харьковской области. Суммы очень могут сильно страдать, поэтому и все города в Сумской области, которые приграничные там находятся. Очень серьезным образом могут бить по Запорожской области, Херсонской области, то есть, ну и могут страдать также в Донецкой области такие большие города, как Краматорск и Славянск. Поэтому нужно быть очень внимательным, потому что могут какие-то ракеты лететь именно туда. Более-менее спокойно сейчас ситуация стабилизируется на западе Украины. Я считаю, что в ближайшее время, на этой неделе, На Львову, там лі Тернополю ровно навірна нічого особо не гразі, також Черновцам і Ужгороду. Власне, ще маю питання, але вже не про другу половину вересня, а про другу половину року, саме шість місяців. Що вони нам принесуть, і як буде розвиватися війна, от, протягом наступного півроку. А, ну самое главное, нам, нам нужно дождаться это, следующего президента Америки, кто mm -hmm. бы ни, а это всегда, все равно будет намного лучше, чем нынешний президент э, Америки Джо Байден, который фактически решил нас кинуть даже на 6 миллиардов долларов. Понимаете, в бюджете расписано, что не хватает нам чистых денег до конца финансового года, то есть до 1 октября, 6 миллиардов долларов. И Это чучело по-другому называть невозможно, Который сидит и отдыхает в очках на, не знаю, то ли он в Калифорнии, то ли во Флориде, там как-то очень странно показывают его все время возле моря, не дает нам этих возможностей реализовать эту сумму 6 миллиардов. Это супер была классная сумма мы могли бы накупить там и атакамсы на эти деньги там и ПВО и значит у нас и могли появиться новые «Патриоты», и СМТ 500 там и все что угодно понимаете и насамсы но это чучелово сидит отдыхает там и ничего особого нам не дает мало того понимаете дорогие друзья но это это это, это, это просто какой-то кошмар в этом году оказывается 135 самолетов F-16 были уничтожены в Америке на складах, потому что они как бы все должны быть утилизированы. Uh -huh. Они набрали 10 самолетов, на самом деле, по некоторым данным, всего лишь 6, а, вот. а 135 самолетов утилизировали. Поэтому это худший президент, который только есть. Поэтому в ближайшее время, кто бы не победил, все равно будет лучше, все равно будет поставка оружия. Даже если Трамп побеждает, все равно посчитает, скорее всего, в пользу Камалы Харрис. Вот. Ну а там есть у нас советник по безопасности, есть такой Гордон, Фил Гордон. Поэтому я думаю, что стадия войны у нас резко изменится в декабре месяце. Марс входит в ретроградную фазу. Поэтому вот эта широкомасштабная война может превратиться в декабре в Ату. Вот. Ну и выбор будет долгие, потому что будут суды. Я уверен, что ничего не решится в день выборов или 5 или 6 ноября. Все решится после судебных разбирательств. Ну а кто выиграет? Есть такой ключевой штат, я просто уже посмотрел по гороскопу, да, кто выигрывает. Значит, есть у них именно в том штате, в котором стреляли в Дональда Трампа, видите, там пуля, ага ухо у него пролетела да, вот кто в том штате победит, где летела пуля в ухо, Трампа так и не попала, вот тот и станет президентом. Я думаю, там очень хорошо, четко губернатор на стороне Демократической партии в том штате и, в общем, посчитает все в пользу, значит, нынешней, Администрация, которая сидит в Белом доме. Поэтому, как бы там выборы не происходили, но будут судебные разбирательства, главное, чтобы не дошло до, до Верховного суда. Если до Верховного суда дойдет дело, то там Верховный суд может присудить победу Дональду Трампу. Главное, чтобы вот, действительно не дошло дело туда. Вот. А осталось значит, значит, все эти возможные я бы так сказал, пересчеты в тех штатах, где будут действительно тютелька в тютельку, да, идти практически 50 на 50 противники между собой. Да. Поэтому я думаю, что будет очень такая серьезная борьба. Ну а стадия горячей войны в декабре должна превратиться в стадию холодной войны. И я думаю, что я бы так сказал, горячая стадия вообще все всего фронта, всей этой войны, которая началась в 22 году, перейдет в холодное противостояние в стадию АТО в декабре месяце 6-7 числа. Марс 6 8 декабря разворачивается и становится абсолютно ретроградным. Что можно только говорить о том, что большая война закончится. Ну, головне, щоб вона не тільки там стала на холодну паузу, так би мовити, а все ж таки дійсно завершилася перемогою України, бо цього саме дуже сильно хочеться. Проте, проте, є ж історія, яка прийшла до нас з Литви, і там йдеться про те, що. Ця країна готується до війни. Більше того, там заявили, що там взялися за підготовку плану евакуації. Власне, чи можлива війна Росії з країнами Прибалтики найближчими місяцями? І чи вистачить взагалі у Росії на подібний хід сил? а Ані хатілі планували балтійські країни та усі о чому я говорив і на своєму каналі у ніс. клиенты живущие в Литве, Латвии, Эстонии, да, поэтому дорогие друзья, если хотите заказать у меня натальную карту годовой соляр, ссылочка под описанием этого видео по ей по Вайберу, по Ватсапу можно всегда со мной связаться. Так вот я им говорил, что самый опасный период это, конечно, это осень, особенно октябрь, ноябрь месяц. Но после того, как мы вошли в Курскую область, mm -hmm. они выкопали из Калининградской области все свои войска, отправили в Курскую область, поэтому воевать в балтийских странах теперь им нечем. Получается, Украина полностью спасла от гибридной, гибридной провокации их этой осенью страны Балтии. Они вообще думали пробить Сувалский коридор, идти через Белоруссию значит, на Вильнюс, в общем. Но Украина, вторгшись в Курскую область, таки перебила всем им планы. Теперь максимум, что они могут делать, это запускать всякого рода дроны на балтийские страны и просматривать э, ситуацию. В НАТО вступится она или нет? Но я хочу только сказать одно. Уходит Столтенберг 2 октября, в день солнечного затмения. И приходит Рюте, бывший премьер-министр Голландии, который был супер классным и лояльным по отношению к Украине. Ох, там он зажмет сейчас всю эту ситуацию. Я уверен, при Рюте будут сбиваться все БПЛА, которые залетают в страны НАТО, будь то Румыния, вот недавно они там потеряли дрон, куда-то он их летел, куда-то он пропал, у них где-то он упал, где-то они его нашли. Или в Польше будут лететь БПЛА, там, или еще. То есть они будут все уже сбивать при новом генсеке. Потому что Столтенберг это абсолютно никчемная личность. А вот Рют у него мощный гороскоп. Он конкретно, у него, умного, у него он такой конкретный, он может сразу ответить. Да, он такой дипломат. Меркурий в соединении с Венерой в Рыбах. Тайные переговоры может прекрасно вести. Очень четкий, конкретный асцендент. В деле у него. Ну и родился он в день всех влюбленных, в день Святого Валентина, 14 февраля, под знаком Водолея. Поэтому он будет принимать самовольные решения, неважно, что ему будут говорить там из Вашингтона. Я думаю, что супер-классная диспозиция для нас поменяется именно 2 октября, в день солнечного затмения. Звучить дійсно обнадійливо, тому що хочеться, як ви сказали, як Україна захистила ту саму Литву і країни Балті від російської почвари. Хочеться, щоб і Європа так само захищала інтереси українців. Тож будемо сподіватися, що прильти імміна нам можуть розрішити бити дальнобойним оружием куди ми захотіли. тому що галацу все время говорять, ми розрішаємо бити... Куда угодно, во даже зараз було заявлення прем'єр-міністра і mm кабінета -hmm. міністра. у них там є. Бійте куди угодно. А при, при можете представити, прийде галагіці люди, который возглавит НАТО. Он скаже, бійте по Москві. Це прекрасно. Ми вже хочемо почути ці слова насправді. Ну а поки що у нас є слова сирського, адже він заявив, що ворог за останні шість днів. Не зміг просунутися ні на сантиметр на Покровському напрямку, але подейкують, що на Вугледарському напрямку росіяни пруть з усіх сторін більше того говорять про можливість котла. Так, от чи буде він, чи дійсно на вугледарському напрямку зараз справи не дуже. Да, действительно, они хотят обойти и устроить там котел, но котла не будет, как это было при Порошенко. Вы понимаете, все котлы у нас были при Порошенко, помните, еще в 2014 году. А при Зеленском и при Сырском не получится так, тем более сейчас там перекинуты очень конкретные сильные бригады, чего, хочет, чего только стоит один Карадак, да, супер классная бригада или третья штурмовая. То есть, ну, в общем, там наши ребята конкретно сейчас дадут перца им. И выстоим в любом случае, где надо отойдем, чтобы не попасть в котел, не, были, не быть окруженным. Но, тем не менее, то есть, наше самое главное, не пустить врага в покроск, И я вам ручаюсь, я везде на всех каналах, в том числе и на своем, на, на, на канале Влатроса уже говорю давным-давно. покроск мы точно не сдадим, а это означает, что стратегического переработка Ломовати війни у Московії не будь і ми нашу страну, нашу територію, дай Боже, дай Боже, аби так дійсно і було. І знаєте, зараз всі ваші колеги активно говорять про замах на пана президента. Чи дійсно є небезпека? Що може статися з Володимиром Зеленським? Що кажуть зорі з цього приводу? Ну, я тут э, побывал вчера где-то 5 или 6 съемок у меня на разных YouTube-каналах и везде говорил. Только об одном Зеленскому в Нью-Йорке нужно быть очень осторожным. Он прямо сейчас вылетает на Геноса он там, и если он будет с кем-то там давать ручкаться, там с кого то встречаться, просто могут подсыпать какой-то яд, кто-то может с ним вот так поздороваться, и все, понимаете, яд начнет действовать, какой-то новичок там или еще что-то. То есть ему нельзя с незнакомыми людьми mm -hmm. вообще там ручкаться, там с кем-то обниматься пить не в проверенном месте что-то, какой-то кофе ему могут поднести, воду. Самое опасное для него – это Нью-Йорк, пребывание там. А, причем яд может начать действовать не сразу, а постепенно. Да? А, например, как в свое время был отравлен Литвиненко, понимаете, там всякого рода. А, потому что очень важно, чтобы яд не начал действовать сразу. Вот должен ли Зеленский улететь уже из Нью-Йорка? И уже там что-то с ним там через полмесяца или через месяц может случиться типа в Киеве. А, ну вот самая опасная ситуация действительно у него там. Я бы в какие-то непроверенные даже туалеты бы не заходил. И, возможно, ему понадобится, как в свое время значит, летал этот Путин с чемоданом для, извиняюсь, для экскрементов. О, Боже! Я понимаю, что Зеленский на этого не пойдет, но, по крайней мере, чтобы он в перчатках ходил в туалеты всяких пользовался э -э, в перчатках вообще нет я бы вообще противоуказ бы одел бы в Нью-Йорке полностью был защищен, потому что там все спецслужбы будут настроены на то, чтобы его сделать там или Помните был фильм "Укол с зонтиком", да, древний такой. А, ну, кто-то еще не помню, но французский такая комедия с Пьером, с Пьером Ришаром. А, ну, то есть просто его там где-то уколят, что-то сделают, да, и все, и будет такой же эффект, как с Виктором Ющенко, которого тоже отравили, да. Поэтому нужно Зеленскому быть очень внимательным, на Ассамблеи ООН и не допускать для себя значит, людей, которых он не знает. Гораздо и он может себя безопаснее чувствовать где-нибудь на фронте, Куда-нибудь поехать, как в свое время он делал, там, в Бахмут ехал, или, я не знаю, там, даже в Сумскую область, даже ему в Курскую область ехать гораздо будет безопаснее, чем в Нью-Йорке. Поэтому я вот как бы так думаю, там у него много желателей, и в ООН очень много пособников Москвы находится. Вот можете себе представить, он стоит за кафедрой, ему приносят стакан воды, и он пьет, этот стакан воды ж таки будем верить, что все будет хорошо с нашим президентом и никаких подобных інстинуацій не будет. Мы ждем, как говорится, вооружены, Говорят некоторые люди, некоторые таксисты значит, в Киеве, говорят, что единственного астролога, которого смотрит Владимир Зеленский, президент нашей страны, это астролог Ватрос. Прошу любить и жаловать. Ссылочка под описанием этого видео. Заходите на мой сайт и заказывайте натальные карты годовые соляры. Так, друзья, вы знаете, что делать, а у меня на остальном кладе два еще одно вопросы, адже той самый Шольц, про якого вы уже говорили сегодня, каже, что он Бачите, домовився з Зеленським про участь Росії в другому саміті Миру. Як стався такий договір, і чи дійсно він є, і певна домовленість існує, і Росія буде присутня на другому саміті Миру? Да, но ну, слушайте, но ну, Зеленский разводит Шольца, разводит этого человека, похожего на Путина, в Москве и всех их. Он, он дает согласие, он прекрасно понимает, что будет следующий президент и уже за следующими президентом Америки а, обо всем будет идти речь. Советника по национальной безопасности следующим будут они обо всем договариваться. а Сейчас просто главное выиграть время. И Зеленский да дает согласие на все, что и Москва будет. Mm -hmm. но тем самым их тоже обманывает и выигрывает время. Потому что это фейковый мир. Еще раз говорю, дорогие друзья, на прошлой неделе случилось соединение Венеры, планеты мира, черной луны. Это дружь, ложь и обман в астрологии. И кету, заходящий кармический узел лунной орбиты, который все разрушает. Нету никакой на самом деле с точки зрения договоренности о мире не случилось на прошлой неделе. Это фейковый мир, который разрушится Как только следующий президент Америки буде избран, это уже, я думаю, даже не ноября там затягнеться все, и можно даже ну, узнать, хто виграв вибори в конце ноября, в декабрі Угу. Зрозуміла вас, влада. Дякую вам щиро за цю розмову. Від вас, друзі, ми сильно чекаємо вподобайок та коментарів під випуском. Не соромтеся підписуватися, бачите, навіть спецефекти для вас прямо зараз від Влада. Не соромтеся підписуватися на наш канал та соцмережі. Ражі так само на соцмережі та канал Влада Роса. Всі посилання будуть в описі. Звісно, що тисніть на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски. І бережіть себе та донайте на ЗСУ. Побачимось!